привет! Сегодня мы находимся на полуострове Изу. Это одно из наших самых любимых мест в Японии. Самых красивых мест в Японии. И не только мы так считаем, японцы тоже так считают, то, что полуостров Изу одно из самых живописных мест в Японии. Конкретное место, куда мы сегодня добрались, это мыс Ирозаки. Здесь очень красиво, здесь очень вкусное мороженое васаби. Много где продают мороженое васаби, но именно здесь оно такое вот прям аж пробирает до костей. Вот этот вкус васаби, ну очень классно. Если вы когда-нибудь будете здесь, обязательно вот в той будочке попробуйте это мороженое. Будочка такая непримечательная, неприглядная, но там очень вкусно кормят. Бабушка с дедушкой готовят сами еду и, в общем, бодяжат это мороженое. Пошлите покупать. Сейчас в Японии Golden Week. Это золотая неделя выходных. Выходных очень много, на удивление выдалось в этом году 10 дней подряд выходных, поэтому все туристические места просто забиты, завалены японцами и нами тоже. Как говорят японцы, осусума — это значит то, что мы вам рекомендуем покушать в этом ресторанчике. Это жареного кальмара. Здесь приносят просто целую огромную тарелку свежежареного кальмара. Я так даже подозреваю, что свежевыловленного, потому что у них вот здесь порт, и свежую рыбу прям привозят через несколько часиков после того, как его выловили. Мороженое без красителей, как это бывает во многих местах, оно вот беленькое, кажется, ванильное, но когда вы его пробуете, его разбавили, кстати, обычным сливочным мороженым вот снизу, чтобы, ну, прям не до слез, ну, бывает вот, причем вкус васаби раскрывается несколькими секундами позже, когда ты уже мороженое съешь, и вот послевкусие во рту просто начинает обжигать таким вот освежающим, острым вкусом. Очень классное. Ну, мне очень нравится, очень нравится. Я даже знаю, как назвать это видео. Это вот мороженое с хреном. Ну, в принципе, да, можете взять сливочное мороженое, намазать на него хрена, положить кусок так хороший, такой шмат, и примерно будет то же самое. Как мороженое? Классно, только никто не стал есть, кроме меня. Мама такая посидела. Ядреное. Ядреное? Японцы говорят отонано аджи. Вкус для взрослых. У них вот есть такая категория еды, которая, ну, однозначно не понравится ребенку. После того, как мы, точнее жена, поела мороженое с васаби ядреным, самое ядреное мороженое с васаби, которое мы ели когда-либо в Японии. Сейчас мы идем покататься на кораблик. Здесь очень красиво. Кораблик оплывает весь мыс. Прокатиться на кораблике стоит $25 на 2 человек. Дети пошли бесплатно. Сейчас деткам дают спасательные жилеты. Подкачало немного. Погода вроде хорошая, а море еще буянит. Хорошо васаби не вышло. Мы его мало поели. Как Алина сдержалась, даже не знаю. Что будем делать? Пойдем сейчас день погуляем. А может, что-нибудь даже покушаем. Вдоль побережья на всех скалах, камнях, торчащих из воды, сидят рыбаки, они туда доплывают, конечно, не сами. Есть специальная лодка, где платят деньги, сколько, не знаю, не интересовались. Утром их развозят по этим островам, и ближе к вечеру их забирают. Если, конечно, ветер поднимается раньше, поднимаются большие волны, то лодка их забирает пораньше. То есть они там такие рыбаки-фанаты, целый день сидят на этих камнях, вокруг открытый океан, волны, и они сидят.
Мы уже 3 дня на полуострове Изу. Первые 2 дня были дожди, погода не очень, поэтому в основном никуда не ездили. 3-й день, когда вышло солнышко, нас что-то распарило, и мы целый день провели на пляже, чуть не сгорели. Ну вот сегодня 4-й день, мы гуляем, ездим. Сейчас приехали рядом с городом Шимода, это столица полуострова Иза. Здесь красивый небольшой такой парк на набережной. Ну и можно бесплатно погреть ноги в онсене.